Вторая серия продолжение праздника нашего. Какие хомуты. <laughs> лошадью ушла. Хомуты оставила. Хочу посымать. Хочу посымать. Как люди. Ой, праздник какой-то. Праздник какой? -то. Флаги какие? Ва. Праздник какой? Это для столов, для гуляния будут вечером гулять, наверное, да? Hello. Что за праздник? Что за праздник? Какой праздник, не знаю, а? Наша, наша девочка. Хелло, хлоп. Хелло, хелло. Все говорят. Что-то Вася пошел и пропал. Деньги не может снять, что ли. Но тут только обеды. Тут только обеды, обеды. Ой, надо еще дальше туда пойти. Сейчас пойдем. Что-то будут тут все продавать. Деньги надо вылаживать. Деньги надо готовить. Вот праздники какие у нас. О, и там палатки. Нифига себе. Вот там еще палатки. Ой. А я думала, это наша мэрия. Все, кто смотрит меня, тут мэрию мою знает. Все, кто мэрию мою знает часто, часто, это, а там что? А что ж там? Интересно же там. А, это люди ты еще обслуживают. Они для себя городок э, расположили и тут будут ночевать. Они кушать варят для себя. Это для себя. Они тут, это обслуживающий персонаж. Они переодеваются, наряды вот это будут царские вот эти одевать. Во. Где ж мой Вася? Сейчас еще туда надо, туда и дальше пяти палатки. А я его не найду. А я его не найду. Вот это ужас. Це ужас. Ну він хай пройде все, потім знайдемо його. Я не бачу, де він є. Я думаю, він давно вже прийшов, а чого я не бачу. Ну ладно, буду все мати. Йдуть одіватися, приїжджають, під'їжджають, потім шествие буде. Хеллоу? Хеллоу? Хелоу, хало. Да. Не можу. Не можу зрозуміти, що Вася в банку сидить. Куди він пішов? Не пойму, що його немає. Чи він поки не купить бутилки водки, він не зможе вийти. Та ужас. Ладно, піду далі. Я не знаю де він. <плес> От ще. Тут же що. Тут же що у нас? Сувениры или что? Что, это мыло, да? Душистое мыло. Ага. Дух... Духмяное мыло. Травяное мыло. Ага. Тут закрыто пока. Тут закрыто пока. Тут он тоже все... Буде вечором гулянка. Гулянка буде. Буде вечором. О, тут навіть на траві розрішили столи робити. Я такого ще не бачила, щоб на щоб розрішили на. Щоб розрішили там столи для обіду, то тут скільки немає людей в штетині. Встати немає, скільки людей. Так, зараз підемо туди далі. Так, пошлі, пошлі, пошли. Там камішки якісь, зараз підемо дивитися. На шнурочку вас. Ну так. Це наш дом, він такий є, люди садять як красиво. Я мечтаю, мечтаю таке, щоб у мене з балкона висіло. Такі <гум> Ті, які... А світло показує. Так, Це площа. а флаги які понавішували, бачиш? Боже, тут везде. Так що це всю ніч будуть гуляти? Тут, наверное, всю ночь будут гулять, вас. Боже, там они специально готовят гроши, мабуть. Боже, а то, а то что? Ой, покажу, что это за палатки. Можут и спать тут, наверное. Вот это будет жильцам весело нашим. Нашим жильцам весело будет вечером. Тут и дети наши. Наши дети украинцы ось які. які эти. Хоть по чуть-чуть вам посымать немножко рожок. Рожок який. Сколько тут 17 евро. Да. А, так и я зуб не взяла свій. О, монеты. Вась, надо было монеты сюда принести. Вот монеты лежать какого года тут монеты. Монеты яки. А что это? Какие это рожки, ножки? Что это такое? Непонятно, да? Собирать, я не пойму. А, с, с костей. С костей, боже мой. Боже мой. Это ж надо такое таскать с собой. Это ж надо с собой такое таскать. Это ж надо с собой таскать. Да? Ой-ой-ой-ой-ой. Сколько рожков. Ага, а, всякие продавцы тут. -го -го. А это что? Чтоб тут хорошенькое посмотреть. А что там? А, тут будут вечером, наверное. Ага. Это домашняя утварь, так сказать. Это ужас, а? Я такого и не видела, чтоб такое было. Но тут будут готовить кушать, наверное. Казан какой. Казанок какой. Вау! это история история как жили люди какие дрова какие хаты были чайники какие он были чтоб люди не забывали какой чайник висит это не знаю что тут за фонарики боже мой что тут понастроили это все готовят готовят и готовят вы вы, вы, вы вылаживают Ужас. Снопы какие-то на столы. А что ж это будет? Это ж вечером будут. Вот это да. Вот это штетен дает. Вот это жтетен дает, да? Вот это штетен Ну что, кто видит? То, что написано, кто понимает. Ага. Устанавливают, устанавливают. Классно, классно. Что-то будет. Флажки ж не посымало О, Хорошо, солнца нету, да? Ну, погода 22-21 градус. Жары нету. Тут все направления. Это праздник уж, это не... Кто-то Вася там с праздником пришли. А вот все-все. Пока-пока. Потом еще вы, выкладываю, да? Вот. Яка стоит. Это. Ветерец такой. Ну, подивитесь, и мне память будет, да? Пока-пока.